закипело, пришлось проточить шкив. Всего на 1,5 миллиметра. Если клемма вот так вот побелела, все в таком говне, пониже опусти. Ты будешь макать. Макать. Обычная вода. Чик. Фигня, прикольно. Сюда налей теперь. Все. Идеально чисто. Так просто, оказывается. Все, тишина. Отлично. Еще разочек. Что-то как будто где-то виляет, что ли. Заглуши. И еще разочек. Заглуши.